Її пропагувати, але вважає недоцільним робити її саме серед гасу і серед тез, тому що це те гасло та теза, коту неможливо однозначно трактувати за наших умов. Вона завжди буде в суспільстві мати різні підходи, різні точки зору з релігійного трактування, з філософського, з психологічного, з політологічного. Пануєте влади, що вам прийдеться всіх все... До, і дадуть любов. Доведеться, але вийде. на цьому етапі навряд чи ми це зможемо зробити, на жаль. <клес> <клес> тобто, про духовність залишимо на кінець. Якщо буде наполягання, то будемо формулювати. Таку давайте вначале определим, или ми потім будемо определять. потому что Якщо ми в конце будемо определять, що воно надо, останется 5 минут. Давайте то, тоді визначимо то самі Давайте сразу визначимо одразу. Якщо у когось є. Формулювання такої тези, котрі готовий його дати, можна вопрос по до сих пор в організації посту стояла задача восстановления піддержання моральних духовних патріотичних цінностей. Ми сьогодні подаємо ревізії цю позицію. По поводу патріотизму вопросом не виникає, по поводу. моральности тоже не возникает. Вот по поводу духовности, какие вот возникают ну, проблемы. Во-первых, потому что трактуют по-разному. Есть трактование теологическое, что это такое, а есть трактование больше культурное. Вот. Да, И да. если мы говорим, что мы о восстановлении духовных ценностей, то нам придется рассказывать, что мы не за церковные ценности, не за религиозные, а именно за культурные. Таня. И там в начале в самом первом выпуске я трактовала, что такое философия, это, это, вот что это, такое, давайте вот кто то вот, так... Это может. тема, которая это, полностью включает в себя и культуру и, и и религию, да, это одно из направлений и ценности и мораль и, ну, и воспитание. То есть там, то есть, если мы сейчас будем насытить вас, то это не совсем правильно. Правда в тому, що і духовність, і моральність також потрібно, якщо, якщо це обговорюють, то приходиться обговорювати, визначати, що таке моральність. Моральність це буває різні. Тому я пропоную можливо об'єднати моральність і духовність в першому пункті.

Пропагувати духовність ми будемо. Угу. І ми наполягати на ній будемо. Я я кажу, що ми, нам не слід формулювати саме гасло по духовність окремо. Через всі наші речі ми повинні її, тому що, як правильно сказано, духовність це рівень концептуальної влади. Це та влада, коли ти не нав'язуєш людям, а вони самі роблять тому, що вони це хочуть робити. Короче, вопрос следующий звучит. <свят> То, что мы будем поднимать вопрос духовности в гражданском государстве, это понятно, бесспорно и безоговорочно. Вопрос в другом. Будем ли мы сейчас поднимать этот термин ну, в наших, скажем так, тезисах гражданского государства? <свят> То, <свят> те, что мы будем использовать для повседневной агитации. Те, что будет не пояснив... для агитации пропаганды. Да. Это имеется в виду. Так, те, что не нужно будет людям пояснювати. <свят> Потому что мы не можем сказать, что вот читайте, а теперь мы вам дамо вызначение, что то такие. Например, по экологии. Мы вообще нигде не, употребляем вопросы по экологии. То есть, если посмотреть на, вообще на деятельность организации КОСТу, порыться там на нашем сайте, то мы никогда не поднимали вопросы в экологии, ну разве что последний раз от по сланцевому газу, и все. Но это не значит, что нас не интересует экология, и что мы не будем поднимать вопрос. это естественно, это нормально. Поэтому точно такая же аналогичная ситуация и по духовности. Может быть мы его выведем за скобки и оставим восстановление и... моральных и патриотических ценностей. Духовность, ну, она будет так, как и экология, но за скобками. И, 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 и еще что важно. Те гасла, которые мы проголошим мы готовы взять на себя ответственность. Мы говорим, мы проголошим гасло и мы, как организация, готовы взять на себя ответственность. Особенно я на себя не готов взять ответственность за духовность. Я вважаю, що мій, мій особистий рівень розвитку недостатньо для цього, щоб людям дати щось нове. Такі люди народжують, коли поможуть дати щось нове в духовності, вони не, не кожне покоління народжують. Так, ти ж якраз на це й розчитано. Ще чотири чоловіки треба, щоб купили. Да, мінімум чотири. Да. Ну, Нужно вказувати, що люди розуміють не кожен в міру свого розуміння цього слова. Якщо у когось буде а то, ну, ну, зрено должен быть в кататезис. Значит, случае, у нас есть все таки два мнения, и к консенсусу уже, может быть, не подойдём, если кто-то не откажется от своего. То есть есть одна позиция, что все таки духовность оставлять и пояснять, что мы имеем. И вторая позиция, что ну, вы не вважаєте, що моральність це похідна від духу. Нет, то... можливо і так, але що таке мораль? Пояснювати нікому не потрібно. Реально, кожна людина, хто почула мораль, Он и может по разному разуметь, но никто споречата. Сейчас, сейчас поясню. У нас я редко встречал человека, который не знает, что такое нормы морали. Ну, по крайней мере, если он знает, что он получит большой нагоняй какой-то. Ну, там, сзади с ним стоит с такой дубиной, он резко становится очень моральным. Или если ему выгодно быть моральным, он резко им становится. Но вот духовно он не станет под воздействием дубины. Поэтому я не считаю, что духовность Но и моральность а это не винморальные места. подкорится законам морали. Нам морально. нужно, чтобы человек вел себя морально в обществе. А как он будет на самом деле у него здесь, это, извините, вот. вопрос другой. Никто и ничего не видит. Два слова. вот так. Да. Есть комиссия по захисту суспирной морали. Там 40 человек, которые специально созданы для того, чтобы определить, что морально, что нет. Лучше ты предлагаешь их разогнаться? Нет. Мы ее как раз защищаем, и я на кое уничтожает уже второй или тогда ты год. А, но на самом деле определения морали их много, их существует много. Лучше это не справится. Але суть не с чем? Вот. Я, вот, я, я, я делюсь, вы знаете, да, вот пара. мы все они боролись с этой комиссией, да, они там показывали голых Венер. Там в общем, там в такой вопрос не, не настолько простой. Хотя ну, я могу долго рассказывать. Шанов, нас, это... мы с вами звоним. Мы да. уходим в дискуссию. Наша задача прийти к консенсусу. Мы по духовности сейчас к консенсусу уже не придем, потому что есть два принципиально разных мнения: включать в тезисы или не включать. Соответственно, предложение следующее. Этот вопрос мы оставляем открытым. Его примем на общем собрании, когда будет поступа общее собрание собрании, потому что все равно все позиции нужно будет утверждать на общем собрании, а там мы можем принять на консенсус. Да. Там будет голосование. То есть какая позиция? Два момента: включать или не включать. Если включать, ну то есть если большинство будет скажет, что включать, тогда оно будет включено. Если большинство не скажет этого, значит не будет включено. Вот такое есть предложение. Исходя из этого, исходя из этого, предлагается вопрос тезисы по духовности пока не трогать, оставить в конце, если у нас останется время для этого. А... Саша, смотри, два варианта есть. Если мы включим, то, что мы сейчас включаем, оно сразу впадает в текущую пиар-агитацию. Понимаешь? А это означает, что духовность, пока она за скобками будет находиться, или ну, неопределенность, то у нас не обязательно она будет включаться. Или, может быть, даже не будет включаться, пока не будет определена эта позиция на общем собрании. Вот патриотизм, я так надеюсь, что мы придем к консенсусу, что это такое как это, то понятно, мы будем его сразу включать. Вот, например, у нас уже, когда, Денис, определяем? 13 апреля делаем палатку нашу? Да, 13. 13. Ну, то есть, ну, естественно, ну, -то. То тогда, когда мы, например, уже выходим на, на площадь, общаемся с людьми, то они у нас спрашивают, мы им должны объяснять мы должны говорить то, что уже здесь с нами согласовано, а не то, что, например, в голову Твердохлеба придет, или в голову Стеценко придет, или, допустим, Саша Морозу. Нас надо, чтобы оно в голове у всех одинаково было. Вот тогда мы это будем продвигать. Примерно такая позиция получается. Ну, это вот, И, ну, звучит ну, приятно, да. А так. Духовність треба ставити, щоб воно з кого било. Це ставляюще. Представьте, як патріотизм без духовних людей. Два варіанти. Либо ти здаєшся, либо ти не здаєш. Шановні, я не здаюся, чому та знов-таки підкреслюю, коли у когось з вас буде сформульована така теза про духовність, не буде викликати ні у кого запитань. Будь ласка, ви цю тезу сформулюйте і ми її додатково Тарас, потім розглянемо. Подижіте середини або одну секунду. Тарас Ідеться не про суспільство а про нашу спільноту. у нас Тут. просто ми не можемо самі сформулювати, Тут ну просто акцента мало що ми предлагається зараз це не озвучувати, тому що ми самі чітко не можемо сказати. И вопросов это определение вызывает очень много. И поэтому нас оно может наоборот грузить вот при пропаганде. Ну, скажем, да. Нам скажут, вы сами на себя не определились, а потом людям рассказывают. Да. Чтобы нам этого не говорили, мы этот вопрос предлагаем и не поднимать. До тех пор, пока мы не определимся, как предлагается это слово. Ану треба, але ми зараз самі не можемо Покажемо. переговорити його. Б... Моральність, моральність так само виграє. має різні точки зору. Визначені, <писну> має. Ну, простіше, але має. Моральність Мораль. це похідна від духовності. Чому першу тезу не об'єднати, просто написати: духовність і моральність. Так і є зараз. Предлагається обрати а, духовність. Все, значит, Светослав, двигаемся дальше. Значит, мы к консенсусу не пришли, мы его и не убираем, и не, не убираем. Оно у нас висит под знаком вопроса, как... Але есть... мы про это помним, да. когда у кого-то народится Остается... поступ координации, будь ласка, ставьте, там обговорим. И Принимаем Значит, нам нужно на общем собрании определить, включаем или не включаем духовность. И сейчас что мы говорим, как мы говорим об этом? Сейчас мы говорим, что мы это питание выкладываем для подальшего розгляда. Ну что выкладываем? Мы, мы про него говорим или не говорим, как мы работаем. Пока не прочитаем эту книжку, ничего у вас не понятно. выйдет. Через <свят> полчаса попрошу еще раз <свят> Мы же, мы же Это то только Это Бог послал меня до вас, чтобы я вас... Да, вот циправлять да. Давайте не просто вот да, это да, да. то, что да, это, да. последняя фраза по духовности, но это все-таки есть основной основой. И люди, которые интересуются моральными и патриотическими Шамот? ценностями, Шамот? они уже должны быть духовно развиты. Особисто для пана да, Стеценко да. понятие духовности невід'ємно повязано с верой. От особисто для мене. І мене ніхто ніколи не переконає, що це суто культурологічне питання. Я вірю в Бога. Я вірю. Ні, духовність з духом. Так, так, я вірю в Бога, і для, мене, і для мене поняття духов, духовності невід'ємно пов'язано з вірою Я не буду по слову духовності. <сум> <сум> Тому що для мене, от, якщо брати лично твердоклево, я не зв'язую духовність з церковью. Церковь церковь, в данном случае совершенно треба. Мы сюда не дискутируем, уважаемый Поступ не дискуссионная организация, поэтому раз мы не пришли к консенсусу, идем дальше, все. Этот вопрос мы выносим на решение, на общее собрание сейчас, давайте Но для того, чтобы, и... чтобы было какое-то решение, кто наполягает, будь ласка, формулюйтесь, выставляйте на обговорение, обговор... организуйте это обговорение и будем принимать решение. Не вопрос, можем к нему вернуться, но... Ну... В социальных сетях, да. на гражданской среде вряд ли мы вернемся, да. потому что по графику мы не успеваем. А в социальных сетях можно, на Фейсбуке, ну, в Одноклассниках можно, там немного не то. Теперь переходим к обговорению последнего теза. Первая теза. Джаз я читаю, потом мы ее обговорим, высловляем свои пропозиции, зауважения. Вопрос первый. Тут начинается с морали, может быть, мы начнем с патриотизма? Можно с патриотизма. Вот вопрос у меня к вам. А, э, скажем так, патриот, но моральный урон. Или очень классный моральный человек, но не патриот. Что лучше? Для страны. И ты, шановник, по однозначно... Да понятно, что 100%. плохо. Но вот если выбирать... Худшее, худшее лучшее, понятно, что лучше. моральный. Что? Не что, что? Не я не могу сразу взять. Еще раз. Это вот, Если э, рассматривать его как урода, то он на э, патриотических засадах, грубо говоря, может делать преступление, правильно? Mm -hmm. Причем, он это опасно для общества. Убьет он, пару олигархов. Не понимает, что он не патриот. Ну, мы его осудим, но он сделает доброе дело. А потом когда мне... Ну, не, нет, Саш, вопрос я серьезно задаю. Смотри, а есть это, человек, знаете, вот такой высокоморальный, ты к нему подходишь, он тебе грузит, рассказывает, что там рассказывает там всякие там высокие вещи, а когда я ему говорю, ты видишь, страна в заднице находится, а он мне продолжает говорить, народ, надо, чтобы подошел духовно, я свой путь выбрал, я недавно просто говорил с одной барышней, она мне рассказывает, вот, я иду своим путем, я говорю, а ты понимаешь, говорю, что страна сегодня в опасности? Ты понимаешь, что страна у нас не какая-то задача каждого гражданина? Ну вот это надо, чтобы каждый понял, это надо, чтобы каждый пришел к этому сам. Так лучше я буду иметь дело с, с деревом, но который понимает, что страна это его родина, и за которую нужно бороться, чем который будет мне пургу полчаса рассказывать. А с другой стороны, она не опасна. Я купил людям, которым не что бензин классно, а все остальные уроды. Саша, давай ми не будемо путати націоналізм з патріотизмом. Ну, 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 патріот. Ми зараз же не о націоналізмі говоримо, ну, он, он, он патріот, mm -hmm. mm -hmm. он по-своєму серед... патріот. Давайте не будемо казати, yeah. хто патріот, то ні, тому що ми тут даємо наше формулювання, що таке патріотизм. То Якщо ми його приймає, приймаємо, ми інших тлумачень патріотизму не приймаємо, кажемо, ні, що можемо патріотизм, це сказали ми. Нет. К твоему вопросу. Просто вот эти ситуации надо рассматривать конкретно. Когда ты хочешь универсального солдата, ты его не получишь. Если ты хочешь у всех одинаковых, не получится. То есть в той ситуации, в той Я, я к чему поднял вопрос? И на не что я, мы первое я, место ставим в нашей позиции? А, или патриотизм, а, или мораль? Если брать методологию, то на первом месте мораль. Все согласны с таким подходом? Да. Других мнений а. не, нет? <coughs> Все, двигаемся. Да, дальше. Не, есть э, мнение, то есть, если патриот, э, то есть, это у него значит уже морально уровня, то есть, в принципе, он думает только не о своем эго, а об общественном. Нет, а если э, это э, моральный моральный человек, и э, то, э, скорее всего, всегда это касается каких-то субъективных я отношений кого-то, с кем-то. Я вам скажу такую интересную фразу, что э, Ахметов патриот Украины. На Mm -hmm. Якщо він не вивозить він, свій капітан, Ах, Ахметов за, за незалежність України буде гризти горло всім. Тому що вона є запорукою його панування. Це незалежність. Mm -hmm. От він, він патріот. Правильно. Ні, якщо б він був патріотом, він би а, э, ми... краще б ділився б і, і, і розвивав би не в Турції, п'ятизіркову мережу е е готелів. Святослав, давайте в русло будем ходить, я мы сейчас уйдем. Значит, я, я пропоную, давайте перейдем уже до об... розгляду конкретно наших тестов. Значит, что И такое патриот, с... да? Нет, сначала начинаем с... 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 с того, что мораль. Да, давайте. Мы должны коротко написать наши позиции, потому что Святослав вначале пишет суть, а наша здесь задача согласиться с этой сутью, но и да. ее сделать так, чтобы можно было повторить. Оформить. Конкретно. Первая теза. Мораль є тим стріжнем, який визначає всі дії людини. Людина моральна, але не освічена, може помилятися і навчатися. Людина освічена, але аморальна обов'язково завдасть шкоди за першої нагоди. І, ну ще таке негативне враження? а будь-яку шкоди зробить свідомо і спеціально. Может мы mm -hmm. просто оставим? Мораль есть рыжая, которая означает все идеи человека. И есть основа гражданской республики. Да. Можно. А, а дальше, что оно будет делать, мы уже, может, уже это, уходим в mm ТВ. -hmm. Согласны так? так? Даю условия yeah. для гадания. <laughs> Давайте тогда где-то кто-то запишет. Кто у нас писатель? У кого есть... Ты, ты, далеко вы... там? Я, я, я пишу. <свят> а, у Саши, коллега. Да, у меня листик, Я сам не прочитаю. Так, листик. Да, там Я пью листик, а если надо. Не, говори, ты опасный человек, перевязывай. Не то, что потом оставил. Там книжку целую. Не, я говорю, да, пью листик. да, давай, давай, нет, вот лучше да. Я Саша даже ручку дам. Вот, листики нашли, Саша. ты будешь читать то, что ты напишешь. Пиши печатными буквами. А, все, Саша, тебе повезло, любовь спасла. Отдай ручку. <laughs> да, первое, что мы решили. Значит, а, сфоткать и отдать, вернуть. Мораль ед стрижным.